Вот наши избиратели, наши э, горожане э, так отреагировали на э, достаточно неожиданный вопрос Андрея Магдыча. Спасибо за то, что вы откликнулись на этот вопрос. Немножко в чем-то развесили. Знаете, что я хочу сказать? Ну, мы, да, в первых, надо сказать так, что мы все вот здесь, вот, э, ну, я не знаю, вот как строители квартиры получали лучше. Но вот я так получилось, я пришел на завод, 22 года, значит, проработал на заводе почти, ну, наверное, вот 12 лет, потом в я квартиры не получил. То есть я, чтобы понимали, вот можно подумать, что в советское время, ну, действительно, надо было проработать на заводе, где я работал пару с 15 лет, чтобы получить квартиру. Понятно, да? За, вот в чем смысл вот, вообще вот, диалога, который мы сегодня ведем заочной телезрителями. он состоит в том, что человек один сказал абсолютно правильно. Вот для того, чтобы сегодня ипотека, кстати, вот когда сказали, если что-то придумать, что такое ипотека, это условно залог вашей квартиры в банк, то есть это два взаимосвязанных момента, то есть не получится, что вам банк кредит дал просто так. То есть ипотека дело хорошее, и без ипотеки сегодня молодежи не решить проблему. Есть программа молодежного кредитования, мы даже в городе принимаем, но цифры сегодня не соответствуют потребностям. То есть для того, чтобы сегодня по молодежи говорить по кредитам, надо, чтобы то, что они сегодня платят за аренду жилья, соответствовало их платежам по ипотеке. Понятно, да? Вот если сегодня, ну там, 250-300 долларов они смогут платить, и у них будет кредит на 25 лет, то это все стыкуется. И нет такого большой разницы э, с точки зрения того, как решать эти вопросы. Но <высid> <высid> если кто-то, еще раз говорю, я вот, ну просто так получилось, да, вот еще на северной стороне купил в 93 году квартиру, значит, заработал, ну, точно так же, как если государство не дало. И, соответственно, надо просто сказать, уважаемые, дорогие товарищи, действительно, самый главный момент сегодня, это как заработать деньги для того, чтобы квартиру купить. А государство, вот здесь вот я должен честно сказать, что по молодежи нам самим в городе программу не поднять. То есть у меня, вот еще раз говорю, так как есть люди, которые в очередной очереди, есть бюджетники, это волнует меня, потому что ну, сложнее разговаривать с людьми, им 45 лет, они не имеют возможности не купить не значит, получить что-то. А молодежи надо четко понимать, что надо брать по программе молодежного кредитования кредиты. Надо понимать, что вам за него будет надо рассчитываться 25 лет. Но если я еще раз говорю, сумма расчета по кредиту будет соответствовать то, что вы должны заплатить сегодня за аренду двухкомнатной квартиры, то тогда все стыкуется. И это путь, он все равно генеральный. Как только мы сегодня приведем, ну, к сожалению, никак у нас не получается до конца решить вопрос, потому что уж больно сложное состояние с бюджетом Украины с выплатой процентов по кредитам. Как только бюджет Украины станет более серьезным, ну вот уберем вот эти вот сегодня краткосрочные выплаты по кредитам, я на 100% уверен, что одна из таких серьезных программ, эта программа будет ипотеки по жилью. Uh -huh. И все же вот у нас сегодня Александр Рудольфович пришел с каким-то ну, элементом, скажем так, фрагментом одной из территорий, и хочется не только ее показать, а еще и чтобы вы рассказали, что раз что-то есть на бумаге, в это вложены деньги. Значит, это в перспективе будет, видимо, строиться. Что это, где да. это? Будет ли это по, по муниципальной программе, по каким-то отдельным проектам, как это вообще будет происходить? О перспективах строительства. Сегодня много уже говорили о доступном э, программе доступное жилье. Я хочу буквально две минуты рассказать, что это такое. Угу. То есть э, доступное жилье это жилье, скажем так, обыкновенное, в котором 30% э, затрат берет на себя государство. Мы вот ожидаем со дня на день подписания к Абминам, значит, постановления, по которому будет регламентировано вот участие в доступном жиле именно в этом году. Значит, в именно этом, в городе Севастополь? В стране. Но в стране, ну, но в Севастополе Севастополь Севастополь. И в стране, да. Но ну, для Севастополя мы ожидаем цифру, которая нам, так сказать, будет предложена к освоению. Вот. А по самой программе, конечно, есть несколько положительных моментов по отношению вот программе, которая работала в прошлом году. То есть, во-первых, увеличена цифра. То есть сегодня, увеличивая цифру по нашему региону нормативную цифру стоимости жилья до 5363 гривен, человек получает возможность получить большую государственную поддержку. Сегодня она составляет там более 1600 гривен на одном квадратном метре. Значит, остальное дело уже застройщика. То есть застройщик предлагает жилье, человек знает, что он имеет от государства 1600 гривен и выбирает уже в праве на рынке выбрать тот дом, который ему больше, так сказать, по цене и по вкусу подходит. Он может взять жилье, скажем, которое стоит там, 5000 гривен, доплатив 3. 400 получается, может быть у него есть возможность Уже. взять за 7 тысяч, значит, соответственно, ему доплачивать придется больше. Значит, что сделано у нас в администрации? Мы разработали микрорайон. Микрорайон несколько, несколько объектов, несколько площадок, где будет строиться доступное жилье. Значит, это шестой микрорайон Камышевой бухты, это микрорайон Наколобова. Это микрорайон на Острякова, есть предложения других застройщиков значит, на Каленчука и в других местах предлагают сегодня подрядчики, понимая, что это достаточно выгодно участвовать в этой работе. Кто имеет право? Право имеет участвовать в этом строительстве, вернее, в жилье те люди, которые стоят на очереди. Вот только они имеют право на государственную поддержку, вот в объеме, о котором я сказал. Здесь, вот есть у нас картинка но ну, не знаю, как она ну, будет видна кажется, или не видна. Знать. Это так, это, это шестой, шестой микрорайон. Ну, наверное, не сразу все пойму такой эскизный проект. Нап напротив, скажем так, магазина "Европа", кто знает. Значит, вот эти дома, которые как раз сейчас э, на экране, вот. Это именно тот микрорайончик, где будет строиться доступное жилье. Доступное жилье уже началось строиться. Если кто-то там живет рядом, видели, что первые этажи вот на одном из домов уже сегодня строятся, туда же будут заходить другие строители. В этом же микрорайоне находится наш корпус 25, так называемое социальное жилье, которое строится за средства государственного бюджета. То есть все вместе на одних сетях. Я надеюсь, что за три года мы этот микрорайон э, сможем построить и вести в эксплуатацию. Почему? Вот э, в этом микрорайоне около, около 80 тысяч квадратных метров, не считая вот этих вот высоток, которые сбоку. То есть это достаточно большой микрорайон. Почему? Здесь же у нас планируется строительство детского сада, который вот э, мы в этом году начнем проектировать. Если понадобится, в этом же микрорайоне будет построена школа на 620 мест. Сегодня там, как бы мы изучаем вопрос, нужна она или не нужна. Ну, мне кажется, что она нужна там, потому Если что, во-первых, микрорайон, да, во-вторых, во там вокруг растут Гераклейские, да, другие там эти кооперативы жилищно-строительные. То есть, как бы, я думаю, этот микрорайон пойдет. Вот коротко от той программы. Как вы скажите, в этом году сколько мы уже квартир подобрали по программе «Доступное жилье»? Ну, сразу не Вот Сегодня вот ту цифру, которую мы не озвучиваем, вот я которая озвучу. к нам придет, но ну, мы ожидаем ее, она нам даст возможность построить 18,5 тысяч квадратных метров жилья вот по этой программе. То есть это 200 квартир. Ну, ну, объем, смотря как и площадь, 200-300 ну, в этом диапазоне. 200, 300, 100, там да, 200 там, может быть, чуть больше. Сможем мы это освоить или нет? Я считаю, что сможем. Я считаю, что сможем. Mm -hmm. Все-таки у нас есть заделы, есть дома, которые вот как бы можно сегодня поднять и попытаться. Кстати, вот в этом году, в чем вот, ну, ожидаем мы опять же, ожидаем, что будет нормально прописано условие, в этом году, возможно, переходящие объекты. То есть не как в том году было жестко да, сдать до 1 января, можно будет, допустим, строить там год и... Юрий Леонидович, mm -hmm. есть интерес или нет? Ну да. Мы есть, готовы. Не, ну мы порабатывали, да, вопрос. Как раз хотелось бы э, вывод ваш э, услышать. Каждый буквально по 30 секунд вывод по теме, что реально для вас, э, для вашего предприятия подобные программы и польза людям и вам. Можно я скажу, я просто еще добавлю вопросы. Все-таки, как вы видите взаимодействие с городом? Потому что, да. ну вот, сегодня я, лишь мы представляем город, а вы представляете застройщика. Ну, да. Что надо делать, чтобы лучше ну, взаимодействовать? Ипотечное кредитование на сегодня по 25% процентов конечно, никто Дерево. нереально и в ближайшем будущем, наверное, на него надеяться э, нельзя. То есть, один из главных стимулов строительства, который был в прошлые годы, то есть, отошел немножко э, ну, во времени. Второй стимул при, э, по строительству, э, э, то есть, от застройщика делать э, отсрочки платежей, очень выгодно. То есть вот мы чем больше делаем отсрочку, тем люди интересуются больше нашими программами. То есть Фактически мы, кредитуете людей? да, мы услуги. кредитуем людей, это все-таки беспроцентный кредит, много не мало, ну на год, на полтора, вот сейчас в плане по Омеге до двух лет будем кредитовать людей. То есть интерес к нам проявляет большой, то есть мы идем по этому пути. По пути доступного жилья, ну вопрос интересный, конечно, очень интересный. Ну, Малоимущая семья, которая соберет 70% жилья, конечно, у меня вызывает смутные сомнения. Ну, ну можно, думаю, в этом направлении я работать. Я вот сказал, что мы, когда посмотрели муниципальное жилье, у нас уже 100 желающих есть, но вы помните, у нас их Там 4200 400 Да, что возникает очередь, поэтому не дооценивайте. Недооценивайте, да. Нет, я все понимаю эту вещь. То есть, ну, человек 800, будет и 7700. Ну, это уже это Где-то приблизительно под 800 человек, возможно, будет. А программа муниципальное жилье, конечно, это хорошая программа. Тут то есть мы можем уповать только на городские власти, которые пойдут на встречу, найдут источник финансирования. Городским властям надо находить ну, деньги для средств сети. Тогда точку. Да. Ну ставлю точку. Первый какой? Я должен сказать так, что в Севастополе сегодня, вот, ну, по нашей оценке, один из лучших регионов в Украине с точки зрения, вот правильно сказали, строители достаточно быстро отреагировали, заняли рыночную нишу. Но ну, диапазон 600-700 долларов, пользуется спросом, надо решать эти вопросы. Задача власти сегодня, всех вместе у нас, уменьшить эту цифру в сторону уменьшения, для того, чтобы большее число людей могло принять участие в приобретении квартир. Другого механизма пока нет. Еще дополнительно мы должны решать вопросы этого строительства жилья для военнослужащих, это государственные деньги. Для этого нужна сеть нужны сети, это, наверное, первоочередной вопрос, который должен заниматься город Севастополь. Ну и откровенно скажу, куда мы должны вкладывать деньги. Потому что оно так кажется, что вот мы строим там канализование, делаем какого-то микрорайона, или сети, кажется, что мы делаем? Да мы строим жилье, потому что эти сети без жилья никому не нужны. Но просто без этого точно так же застройщику не сделать жилье. Я Нет? еще хочу поблагодарить да. тоже наших строителей. У нас квалифицированный состав наших строителей. Мне интересует, что все квартиры покупали севастопольцы, а строили тоже севастопольцы, тогда все вообще будет хорошо. Вот таким был сегодня главный вектор. До встречи через две недели. Спасибо.